Один геній Харбут колись винайшов пластилін, з якого можна виліпити майже все, що заманеться. А от чи можна зліпити генія з людини, як з пластиліну? Якщо генія таки можна виховати, я розкажу вам як. Вчені довели, що найкращий матеріал для геніальності діти віком до 5 років. Адже саме у цей період закладається база даних, якою людина користуватиметься усе життя. У маленьких дітей чому вони хорошо приймають нову інформацію. По-перше, у них немає сумнівів. Вони не сидять і не думають, а мені це або мені це не надо. Вони просто беруть і у них потрясаючий потенціал отримати нові знання. Да того, уж детям подобает, цвчиться, информацию вони утрымуют, играют Это программа Stepping Stones, да, на которой мы базируем свое обучение детей. Она составляя, э, составлена из шести областей развития ребенка язык и общение, математическое развитие, социальное развитие, познание мира окружающей среды, творческое развитие и физическое развитие. Вот эти все области развития имеют для каждого возраста свои цели. Так дитки двух років уже рахуют до пяти, могут відрізнити цифры одна від одной. У старшей группы складывают элементарные речения, понимают и даже читают английскую. Yes. Рейк! Каджа! Но та и знання знания не единственное, на что стоит звертати внимание виховуючи своего маленького гения. Мы в детей вкладываем, как бы формируем даже, я бы сказала, высокую самооценку, чтобы ребенок видел себя как могущим, ставить цели и достигать эти цели, способным что-то инициировать, что-то начинать и что-то менять. Отже, ключевый момент – приділяйте увагу своей малечи, спостерегайте и прислушивайтесь. В каждом ребенке есть какие-то вещи, которых нет в других детях. Важно их определить и выявить, будет ли это гений, или это будет просто выдающаяся личность, или это будет просто счастливый человек, который будет по жизни заниматься любимым делом то для чего он рожден, будем говорить на этой земле. И вот это очень важно. Я не думаю, что нужно всем быть гениями, но нужно всем быть счастливыми людьми. А Сон трава черная занесена до чего уж Джордж Вашингтон, первый президент Америки. Так приблизно выглядит экспресс-курс раннего развития. Гения. Отже, поради молодим батькам є, але що робити, коли бути генієм, ну дуже хочеться. Але п'ятий день народження святкували, наприклад, років 20 тому. Після п'яти не все втрачено. Сьогодні ж перевіримо.